Всем привет, с вами Аня и мы продолжаем играть в Ben and Death. В прошлой серии мы закончили четвертый уровень и начали играть в босса. А, босс такой простой, я реально говорю, что босс простой, я вас просто предупреждаю, что он может быть для вас сложным, но для меня он такой простый, в простой в смысле. Я не знаю что будет дальше Но я не знаю Здесь написаны какие-то Не знаю Не знаю что это такое Но по-моему По мне это жизнь его И каждый раз он будет Все слабее и слабее что ли Или сильнее и сильнее Я уже забыла Я не знаю в смысле я вот поставила вам, чтобы было видно жидкие. Вон там, так тут мои еще и головы нарисованы. Вот это да. Ну, разработчик этой комнаты просто класс вообще. Комната красивая, встань. Так, так надо быстренько и аккуратненько банки забрать. С собачьим кормом. Ха -ха. Так, так следующий. Бабах! В смысле, дам. А, возьмите возьми эти дурацкие банки. Банки. Так. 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 О, да. банки банки о и здесь есть банки ладно хотя да ну ладно уже возьму банки че уж там мне банки нельзя взять О, банки! Ха-ха! Спасибо! Я тебя благодарю! Ты мне помог дойти до банки очень быстро! Стой, стой, на месте! Все, спасибо! Ха-ха! Ты мне упростил задачу! Бу-бу-бу, я чуть не села на его каталки. Ну, в смысле, не каталась чуть на нем. Я ради банок. Ведь банки такие хорошие. Банки такие красивые. Кстати, знаете почему надо их брать? Да потому что это пополняет уровни. И если мы соберем несколько банок, там 362 или сколько там, то это нам сделает уровни. Да, банки пополняют уровни. Короче, банки, если собирать, то будет у тебя куча уровней новых и бонусных уровней, уровней, то уровней, уровней, короче, может есть куча уровней, короче, есть. Так. Ну, босс, конечно, хороший, мне нравится. Разработчики этой игры так и подумали. Наверное, они так раз э, сделали босса. Сначала они думали, кого же сделать боссом. Ну там, дети любят там жирафов, динозавров там, наверное. И вдруг им попалась идея клоун. Да. И они сделали уродливого, но и в то же время и смешного, веселого, недоброго клоуна. Ну, и некрасивого, конечно же. Подряпанного. Да. Подряпанного так точно! Как так? Скажите мне, как так? Как так можно? Блин! Ну было бы хорошо ж, блин. Ладно разработчики этой игры просто хорошо придумали эту игру она мне нравится но и в то же время и не нравится чем она мне не нравится а тем что иногда бывают такие сложные уровни что я даже их не могу пройти э -э второе эта игра немного лагает лагает немного игра не немного я не буду так громко орать, хорошо? <клес> <клес> Она лагает у меня. Я немножко сделаю потише. <клес> <клес> Она у меня лагает. И, <клес> и короче, что-то в этом роде. <клес> <клес> Извините, конечно. Блин, я никакого не могу победить. Да, конечно же, я хочу просто банки взять. Ай, а, ладно. Нет, нет. Да, да. Мы опять его, что ли, обманули? Да, мы его обманули. И очень классно, конечно. Но все равно его сотрясение мне не нравится. Немножко трясет, и мне не нравится. Я видео. Так, ну, нам надо банки, блин, взять ловите видите? Мы его обманули. Обманули, так это точно. Обманули, так это точно. Это класс. Видите? Как, и след... э, как я и говорила. Мы его обманули. Я уже на третьем поверху, а вы только на втором. Да. Смотрите, какая у него странная рожа. Вообще. Не идет мне такая рожа. Представьте, что я такая. Как вы думали? Как вы думаете, я была красивая? Вот именно. И мне не... Вот я бы сказала, что мне не нравится такое лицо. Ладно. Погнал! Эд! Е! Е! Прямо в точку, прямо сломал! Е! Ладно! Мы закончим во второй серии. Ну, в смысле, во второй серии Дэд. Ну а с вами была я, Аня, всем удачи, всем пока!